На промывке форсунок у нас Audi A3, мотор Я211, это 1.4. Промывать данный мотор рекомендую каждые 20-30 тысяч пробега. Промывка осуществляется без снятия форсунок с двигателя, а именно подключаемся к штатному шлангу топливоподачи с быстросъемом. Промывка не вредит маслу, катализатору и свечам зажигания. Также владельцу было предложено перезаправить систему кондиционирования, так как машина 2013 года и часть фреона уже ушла через сами трубки.